Редкость, очень дружеская атмосфера, и я не так, можно сказать, частый участник сборной Украины, но на удивление мне очень нравится, девчонки все дружные, такое ощущение, как будто я в этой команде играю не первый год, хотя девчонок очень долго знаю, практически всех со всеми играла, то в одной команде, то против команды, поэтому все друг другу помогают, подсказывает. команда. У нас уже почти два человека, но все. Один за всех и все одного такое ощущение. Это, скажем так, испытание для меня. Хочется э, проявить себя как можно лучше, с лучших сторон. Показать тренеру, что действительно я что-то могу. Я считаю, этот зал, наверное, один из лучших на Украине. В нем есть все условия, как для тренировки, как для отдыха, как э, релаксация для спортсмена. Это тоже очень важно. Буквально вчера мы были, я считаю, в очень хорошем бассейне, где ты мог поплавать, расслабиться. Просто отвлечься, не думать ни о тренировках, ни о таком понятии, как крепатура. Поэтому сегодня с новыми силами, желанием мы опять на тренировке и опять полной силы работаем. Здесь замечательные условия. Для жителей, для жителей. Есть два шага вперёд, нет, выходит в футболку, поехали. Два. Раз, готов. Ну вот здесь три пошли, раз. Продолжение следует...